день, дорогие ребята! Мы находимся возле дома, на набережной. Вот наш дом, вот Парк. На канале путешествия по знаниям с Елизаветой. Опять же показываю Локдаун, очень специально, там стоит девочка, пару детей, дети туристы с колясками могут выходить. Ну или под тем фактом, как нужно за хлебом, или за мясом, или за молоком. Поэтому мы тоже собрались пойти вроде как за хлебом и немножко подышать воздухом, потому что села дают свое. Время локдауна 7-й день и плюс 7 килограмм, ребята. Не заниматься спортом, а только вкусно готовить и наслаждаться балконом и теплым. Мы решили подойти поближе и показать вам эту красоту непосредственно поближе. Какие у нас фонтаны на озере. Ни одной души нету. Чаечка полетела. Сразу море под мостом. Купаются все, это с Харькова соседи. Тут у нас так река впадает, корабль, горы в туманке. Локдаун, никого нет. Дома. Девушка читает книгу. Фонтан. Не цвели много лилий. Зарастали. А вот и я. Всем привет. Красота, такие тропики с лилиями везде. Вот они, эти ярко-розовые лилии. Сейчас вечер, 6 вечера, они потихоньку закрываются. Вот, сейчас. И жабки квакают. Красота, обожаю это место. Прям рядом с домом, но очень зелено.